Всем доброго времени суток, мои дорогие подписчики, также гости нашего канала. Сегодня мы с вами прочитаем такой заговор, чтобы пустить хворь на ветер. Если вы болеете в течение длительного времени, а облегчение никак не наступает, выйдите на улицу, встаньте лицом к ветру и скажите 3 раза подряд слова заговора. Отпускаю тебя, моя беда, туда, где для ветра буйного врата. Ты, хвороба, с меня сойди, и на буйный ветер пойди. Лети к ветреным воротам, жить бы тебе там, в высоком дому, в высоком терему. Тебе в ветровом доме жить, а мне называть ваше имя. Без тебя жить, не тужить. Ключ, замок, язык. Аминь, аминь, аминь. Еще раз повторяю, слова заговора нужно читать 3 раза подряд, строго на убывающую луну. Эти заговоры, они очень сильные. Кто хочет действительно изменить свою жизнь, кто хочет от всех болезней избавиться, то читайте, не ленитесь. Я вам столько всего уже дала. Главное, от вас сейчас все зависит. Хотите вы изменить свою жизнь к лучшему или нет? Если хотите, то обязательно читайте искренне, и все у вас получится. До скорых встреч!